после этой музыкальной заставки хочется сказать «Розовая пантера в большом городе». Ну а прямо сейчас от милой розовой хищницы можем послушать подсказки. Вот и я, ваша розовая пантера, самая нежная хищница в мире. Но пусть мой милый вид не сбивает вас с толку. Все это лишь оболочка, а внутри скрывается жесткий стержень. Но как без него добиться успеха? Как поставить рекорд? Открою секрет. Никак. Маску! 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 Да ладно! Ольга Бузова! Ольга Бузова! Розовая пантера! Да ты гонишь! Ну как? Как? Почему? А почему я не сказал? Но мы с тобой дома поговорим, Филипп. Да, как да, ты да. меня, я свою музу, не свою знаю, девочку, свою знаю, принцессу. Сколько я тебе давала подсказок. Не знаю. Сколько я говорила, как я хочу, чтобы ты меня отшлепал. Я отшлепал. Бузяндра, вручанка. Моя бузяндра, я не узнал свою бузяндру. Я в шоке просто сейчас. Вы не представляете, как мне было сложно спрятать свой узнаваемый потрясающий вокал под маску. Я прибегала к субтону, к мелизмам. Я, ну, либо высоко мне нужно было бить, Обожаю. Спасибо, я так счастлива. И меня очень, знаете, что всегда останавливало. Мне так хотелось сделать. А это главная подсказка. Ну вот же, розовый цвет, розовые очки. Как мы не догадались, Соль. Как мы не догадались.